ты такая злая на пылесос сегодня, а? Асти, что ты делаешь, а? Асти. Что ты злая на пылесос, а? Куда ты его потащил? Куда ты его потащил? Что ты делаешь, а? Ася. Все, выключила, успокойся. Что такое? А? Ася, что случилось? Все, я его выключила, как ты и хотела, да? Что? Куда пошла? Все, не гудит, да?